Театральной работой Полиник, «Зеленый остров», Ше, Лекока, 1932, Франсуа, Фиалко Монмартра, и Кальмана, «Бухгалтер сверхсметкин», как ее зовут, Н. Богословского, 1935, Монтабор, дочь тамбур-мажора, Ж. Аффенбаха, 1937, Бобриков, «Золотая долина», и Дунаевского, 1937, Папандопула, «Свадьба в Малиновке», Б. Александрова, 1938, Ягудкин, «Взаимная любовь», С. Каца, 1940, Чижов, «Раскинулось море широко», В. Витлина, А. Круца и Н. Минха, 1942, и режиссер, Данила Кокарев, «Роза ветров», Б. Макраусова, 1947, Корнений Федович, «Таежный соловей», Ю. Милютина, 1947, Георг Стан, «Вольный ветер», И. Дунаевского, 1947, Мер, «Шумит Средиземное море», О. Б. Фельдсмана, 1951, Вандервуд, «Поцелуй Чаниты», Ю. Милютина, 1957, Боцман, «Севастопольский вальс», К. Листова, 1961, Дулиттль, «Моя прекрасная леди», Ф. Лоу, 1964, «Ременник», «На рассвете», О. Сандлера, 1966, «Старый князь», «Королева Чардаша», И. Кальмана, 1969, «Сика», «Китой Кате», В. Далидзе, «Минилай», «Прекрасная Елена», Ж. Аффенбаха, «Орфей в аду», Ж. Аффенбаха, 1931, «Парижская жизнь», Ж. Аффенбаха, 1938, «Росмари», Р. Стадгарта и Р. Фремля, 1939, 1942, и режиссер, «Сирень черемуха», В. Желобинского, 1945, и режиссер, 1958, «Рядом с тобой», 1949, «Трембита», 1950, «Сильва», И. Кальмана, 1954, «Полярная звезда», 1966, «Франсуаза», 1968, режиссер, «Сильва», И. Кальмана, 1940, 1944, «Катерина Солдатская Жанка», Н. Тимофеева, 1940, пьеса А. Прейса, «Дороги к счастью», И. Дунаевского, 1941, «Лесная быль», А. Логинова, 1942, пьеса К. Гузенина и Н. Яньота, «Летучая мышь», И. Штрауса, 1943, «Принцесса цирка», И. Кальмана, 1943, «Сорочинская ярмарка», А. Рябова, 1943, «Верный друг», В. Соловьева-Седова, 1945, Са. Бурлаченко, пьеса В. Михайлова, «Свадьба в Малиновке», Б. Александрова, 1943, 1951, Наталка Полтавка, Н. Лысенко, 1952, пьеса И. Котляревского, «Бал в Савойе», П. Абрахама, 1960, текст В. Масса, М. Червинского,